Две людины, которые в міюч... Творити прекрасне, одна на обличчі, інші на тілі. це Костя Кір'язів і Таня Дробоця. Стилісти, візажист об'єдналися до того, аби влаштувати б'юті фешн Day в Запоріжжі, який відбудеться 19 жовтня. Так? Нічого не переплутала, то так на мене дивиться. Ну, до того, що певні тандеми складаються, і ці тандеми є результативними, ми більш-менш звикли. Як склався ваш тандем? Кто? Кто? Таня, да, может быть? Таня снова, может быть, кого нашла. Таня, знов, мабуть, кого знайшла, Таня да? и нашла. <laughs> <laughs> на самом деле, знаешь, Наташа, это была дружеская посиделка. Мы пили с Костей кофе, и я ему рассказывала о том, что у меня есть идея на самом деле сделать мастер-класс. У меня уже были мастер-классы для невест, были мастер-классы для визажистов. И вот у меня наконец-то родилась идея, и девочки просили, что давай уже наконец-то сделаем что-то вот для, как я это говорила, просто для красивых девочек всех возрастов. Давайте сделаем какое-то мероприятие. И в этот же момент у меня была такая небольшая неразбериха с моим гардеробом. Я просила Костя, чтобы он мне помог. И мы сидели, пили кофе, обсуждали мои платьички-юбочки. И он так вдохновенно рассказывал мне о том, что нужно носить, что, где, куда, что мне нужно еще купить вот это и вот это, а это нужно выбросить, и эти туфли, их вообще лучше никому не показывать. И это было настолько круто, что я подумала: ну вот же оно, это то, что мы все девочки хотим, потому что вещей, Наташа, как ты знаешь, много. А носи, не А вмещаешь, а это Ніколи мені Костя кості здійла пару комплектів, просто з нічого. Я поняла, що вот это с этим, мені как-то захотелось, щоб не только я об этом знала, і вот так роділась. І, і вреті у нас тепер буде майстер-клас, один з перша частина з того, що потрібно наносити на обличчя для того, аби бути красивою. А Костя розповідатиме про те, що потрібно носити, щоб бути красивою. Да, а, Костя ну знов ж таки, тут дуже важ... важка така завдача для тебе буде, бо мода дама примхлива. Все пущить, пущить <laughs> я <их не смех> Да, помню. я как бы расскажу сначала про тенденции, которые есть осенью и зимой 2015 год. А потом э, я расскажу о том, что должно быть всегда. То есть базовый гардероб, что обязательно, то есть вы имеете базовый гардероб, вы добавляете еще новые тенденции, новые вещи, какие-то может супер дорогие вещи, может, какие-то там кутюрные, там, может ну, что-то вот такое, да, куда человек там вклал душу, вы купили, да, и вы можете это дополнить наряд. Но база гардероб тоже должен быть. То есть я расскажу про эти все вещи, расскажу про то, как э, лучше комбинировать, как лучше носить по той или иную фигуру, вот, по той или иной возраст или там э, мероприятие то или иной, расскажу про стили какие есть, чтобы немножечко девушек и женщин наших э, скоординировать, чтобы они понимали вот в этом всем, и немножко хотя бы, потому что время у нас немного, и мы должны вот за короткое время дать самую четкую, самую точную информацию. Саме важне у мене в цьому цьому одне таке величезне питання: а чи буде в, в майстер-клас включено те, а, економічна частина питання це, це це Частина для чоловіків? Це даже, просто даже, дуже, дуже цікаво, насправді, тому що бюджет завжди обмежений і завжди треба щось зекономити. Даже, даже по-моєму для жінки це важлива річ, тому що багато жінок, які прийдуть на наш майстер-клас, вони вже замужем, у них вже є діти, і їм важливо не только хорошо одеться, но еще и остальные заботы, как женщина хранится чагана, она все-все-все как бы посчитывает. Порахувала, да. что нас не Да, думает, ну ладно, короче, куплю. Да, поэтому как бы я расскажу за вот эти все моменты, расскажу обязательно, потому что как бы я сам такой человек, что пока не могу себе позволить много дорогих вещей, там либо вообще много разнообразных вещей, но чтобы комбинировать, чтобы чувствовать себя, чтобы там не думать, блин, блин, вот и два часа, три часа ты думаешь, что же одеть, что же одеть. Ты открываешь шкаф, ты понимаешь, ты вот после нашего мастер-класса человек понял это все, прослушал, запомнил главное, записал. Записал. Да, и потом уже первый раз будет сложновато, второй раз уже легче. И на третий раз просто человек будет а, даже заранее продумывать, так, я могу это, это одеть, ага, то-то-то. И еще я расскажу о том, что... Важно все-таки, коли ти йдеш в магазин, покупати правильну вісіді в магазин, імені за той ще которої тебе нужна. Тобто покупати о, це неплохо на мне сидит, как бы, ну як це не важно. Нужно смотреть, щоб оно що в гардеробі вміщалось, якби как бы, щоб ти потім це это комбінірувати, щоб як, як, як ви намагаєтеся це пояснити жінкам, це ж неможливо пояснити жінці, що їй треба купити щось, що їй потрібно. А не. Як ценно, ну я вообще... что-нибудь куплю. Нет, нет, нет. Но иногда женщина в том-то и дело, женщина, которая придет на наш мастер-класс, тани, она э, всегда задается вопросом, не надо что-то купить, но она не знает точно, что ей нужно купить. Вот мне, по-моему, что-то нужно здесь сделать, вот, чтобы лучше, наверное, что тут какой-то дисбаланс. Но она не знает, что лучше сделать. И она услышит Таню, услышит меня и поймет это все. Но я надеюсь, что. Таня, я так самый базовый макияж, базовая косметичка. Абсолютно верно. И этот мастер-класс как первый, как наверное самый водный, мы будем говорить о повседневном макияже. Я не буду давать какие-то техники, там, smokey Eyes, или там, как накрасить э, губы красным десятью оттенками, нет, ни в коем случае. Просто я тоже пришла к тому, что э, как физажист в моем ритме, да, жизни, я не крашусь больше 10 минут. Вот сегодня я к вам шла, я красилась 15 минут, Это у меня немножко темнее глаза, чем обычно. Но на самом деле, если мы говорим о повседневном макияже, просто есть несколько средств, которые из которых он состоит, но мало кто знает, что зачем или почему вот у одних макияж долго держится, а у других девочек не держится. То есть от чего это зависит? От качества косметики, от кожи, от последовательности. Ну, то есть моя задача, я не хочу, говорю, что я открою какую-то там Америку, да, и расскажу что-то там, может быть, супер новое. Но я хочу систематизировать знания, которые есть у нас, потому что мы все читаем интернет, мы смотрим контакт, мы смотрим видеоуроки, но я хочу немножко вот навести фокус. И то же самое, вот когда мне Костя объяснил, что Таня, у тебя нет даже элементарной черной майки, я понимаю, точно. У меня нет <bivots> черной магии. Черные, черные сухо, Нина, я капец. Теперь есть. Да, <mimist> после ]是啊? того, как мы с ним пообщались, теперь у меня есть и черное платье тоже. Не знаю, кому, а у меня уже в зале свет кардинально перевертается. Как это, 10 минут можно дівчині фарбуватися, да? Ну можно 15, просто я роблю не. 20. Я роблю не повсякденно. Ты знаешь, у меня было два часа на самом деле, но это было так давно, и я сейчас когда вспоминаю, что я могла два часа красить себе глаза, но мне уже забавно. Потому что если ты понимаешь, как и что делать и чем, то это не может занимать слишком много времени. И на самом деле я не хочу, чтобы а, по, там, подбор гардероба или а, и повседневный макияж забирал время, потому что есть семья, есть дети, есть друзья, и давайте как-то ну, проводить есть время. Есть карьера. Да, есть, есть карьера. Вот, ну вот, собственно, об этом, наверное, будет наша наша дружеская посиделка для девочек всех возрастов. Мы приглашаем всех, и девочек, которые учатся в школе, и мам с детьми, то есть у нас нет какого-то там ограничения, мы рады абсолютно всем, кому это интересно, и если мужчинам в какой-то степени интересно наш мастер-класс, мы тоже будем очень рады. Да, и знания универсальные, поэтому применить их, они просто нужны, то есть это не то, что там декоративная, да, какие-то вещи. Нет, это то, что тебе сэкономит время, которого и правда на самом деле мало. І за вашими спостереженнями, наскільки наші люди а, знають про те, що таке база? Ну, база в косметиці в макіяжі, база в гардеробі, яка обов'язково має бути за, от, просто за спостереженнями. Чесно вот, коли внимательно смотрю на людей на улице, я слишком часто вижу девочек а, днем з вечерним макіяжем. І я просто вспоминаю себе, коли я не була візажистом, коли я училась в інституті, у мене теж був один макіяж. Утром и вечером. Это вот были зеленые, темно-зеленые глаза, такой вот smokey eyes. И я просто не, не красилась по-другому, потому что не знала, как. И когда я видела девочек с натуральными макияжами, мне было интересно, ну как они это сделали, вот из чего, вот я же тоже как бы вот хочу, но мне так не получается. И поэтому я, может быть, от того, что мы расскажем, как это происходит, что это недолго, это недорого, и на это не надо много времени, может быть, что-то изменится. Потому что я бы хотела видеть меньше макияжа, хоть я и визажист. Ну, Костя, ну тебе хотелось больше одежды, Конечно, нет, понимаете, главная одежда, чтобы она была правильно подобрана, чтобы все смотрелось гармонично, а не Так, як обична, може бути навіть мало. Так, no, да, да, може бути одно чорне плаття, один аксесуар і все, пожалуйста. Каже, що в Шанель була одна та, сукня і багато аксесуарів. Да? Кілька чорних суконь в неї було. А на кода умерла, у неї було, по три два плаття. Да, і да. все, все інше, вона просто доповнювала аксесуарами. Базовий гардероб. Наші люди запорізьки уявляють, запоріжанки уявляють що таке базовий гардероб, з чого він має складатися. У нас очень такі знання. у запорожцев, что базовый гардероб, это, к примеру, зимняя вещь летняя вещь. Фуховые, нормальные червы, чтобы то их было. Вот, к примеру, я расскажу про этот список базовых гардеробов. Вот, к примеру, у девушки мероприятие, поход на телеканал Запорожье, Запорожье. Она говорит, Боже, что ж мне, а мне нечего делать. А я расскажу те вещи, которые должны быть. И когда она такая, стоп, а у меня есть базовая вещь, я могу соединить с тем-то с тем-то. О, отлично вообще будет оригинально, свежо, мне подойдет, и я буду к месту выглядеть. То есть этих знаний про базовый гардероб у нас, по-моему, у людей немного. Очень немного. Поэтому я, я хочу рассказать, очень хочу. А чого має бути більше в гардеробі, до речі, аксесуарів, якихось там шарфиків, якихось прикрас для волосся, якихось ремінчиків чи власне речей? Mm, ну, як то э, думаю, от якщо дві треті, це, мабуть, речі, тому що там і базові і ще інтересні. То третья часть это аксессуары но хотя если с другой стороны если относить обувь как такой это такой аксессуар который обязателен как бы без него босиком не пойдешь вот и он тоже занимает большое пространство и ну, Коробки да? Таня теж любить збирати зуття в коробках, тримати, Таня... удобно, удобно. Ну, але займає багато місця. Чого має бути більше в косметичці дівчини? Якихось тональних кремів, основ, які б там прибирали. Я не знаю, що вони там прибирали, додавали якоїсь матовості чи різноманітних тіней. тушей и разных фарм. Да, Скажите, честно, я вот неделю назад вернулась из Петербурга, э, с недели моды, и у меня с собой была вот такая маленькая моя личная косметичка. Честно, вот у меня э, всего, наверное, пять средств, но, опять же, умение их комбинировать, то есть я могу из помады сделать румяна, из теней я могу сделать румяна и помаду. То есть я ну, могу одним средством обойтись, сделать, обыграть его так, чтобы оно смотрелось разными оттенками и было уместно в разном освещении и в разную погоду. Поэтому ну, моя косметичка личная, это обычно вот пять средств, которыми я пользуюсь. Это карандаш для бровей, это тон для лица, это скуловой корректор и румяна, которые я наношу везде, тоже для ресниц. Все, вот я накрашена. <laughs> Если мы говорим о каком-то выходе в свет, может быть, это будет какая-то подводка. И помада, конечно же, там у меня есть несколько оттенков. Вот три мои любимые помады, которые я просто сочетаю, смешиваю, делаю новые оттенки из них, отдельно наношу. Ну, то есть это то, где идет творчество на самом деле. И поэтому, когда девочки мне тоже часто говорят, что вот у меня там 10 помад, они мне все не подходят, я ну так вот, одна и вторая смешаю, вот какая-то тебе подойдет. Или сейчас очень модные губы в оттенках амбре, да, то есть не только на волосах, но и на глазах, на губах пожалуйста, то есть это все очень просто и не нужно иметь большую косметичку. Когда многие видят мой рабочий чемодан, это ну, Це тумбочка така велика, да, ти з собою на ко на куліщах возиш. Наконець, врав, нам такой чемодан, ми б красилися. Да ні, це неправда, На самом деле один хороший тон, це вже, навіть 70% процентів успішного макіяжу. До речі, про ту поїздку в Петербурзі наскільки різниця є в ставленні до макіяжу до одягу на от там в Петербурзі, скажімо так, під час модних. с людьми, когда то спілкуешься, и у нас в Запорежье, час таких самых модных, например, фэшн-вечерок? Ты знаешь, там все намного проще, потому что большой город, у людей нет времени, в том числе и на какие-то слишком сложные прически или укладки. Я вот как-то недавно была у нас в городе, Садила конкурс красоты И видела, что у нас, конечно, дамы все-таки любят еще При выходе в свет, чтобы была и прическа Какая-то сложная Чтобы были сложные макияжи В Петербурге, и я, на самом деле, тоже вот, Мне очень нравится эта тенденция, она для меня близка Я люблю полуразваленные прически Вот как у меня сегодня То есть оно вот где-то развалилось, где-то осталось Ну и что? То есть я, когда у нас была автопатия После недели моды У меня была укладка, я утром проснулась Так она еще пуще Брежнева на второй день она еще моднее стала, потому что она где-то, ну, то есть изменилась, где-то я поспала, и я вот просыпаюсь и понимаю, что, о, круто, как так и надо, так немножко расчесалась, можно не расчесываться. И на самом деле... То есть... С макияжем так не можно. А, нет, с нет. макияжем так нельзя. Да, да, и такая. на самом деле, вот тоже вот эффект такого умытого лица, и все идет вообще к тому, что если мы говорим о трендах, да, которые показывали на подиуме, то фишка-то в том, чтобы девушка уже не выглядела, вот как еще в прошлом году. Ляльку. А Чтобы не было гранжа какого-то, да, грязи, вот этих нечестных волос, чтобы не было гламура, когда девушка вообще не похожа на девушку, то есть когда все вот так вот, ну, похоже. Хала такі. Ну, ви поняли, так? Че, мигаю, ці огромне. Ні, зараз йде вообще фішка, кісності, і задача вигляді так, як будто ви тільки встали з кровати, ну, так чуть, -чуть поглубже, так красиво і нас. У мене таке питання, воно можливо трошки риторичне, коли буде? Таке саме для чоловіків, коли нарешті будуть боротися з несмаком чоловіків, щоб Руч. не ходили чоловіки в просто. спортивках і в туфлях. Подружися, і потім твоя жінка почне з тобою боротися. Ну То що ти в нас в гостях що? Та ну коли це станеться. Ну я думаю, що по поводу спортивок Ми можемо, конечно, кості попросіть. <рес> Ні, ми просто скажемо, жінка. От ви знаєте, я ж кажу вони... тут. Все дуже просто працюють з жінками, не, ну, але... а жінки вже з чоловіками. Але, але насправді от реально є ж якісь ну, ази чи, чи можна влаштувати щось подібне Чоловічого, все ж таки да. для чоловіків і з приводу того вот, вот то, що ми будемо розказувати, це універсально для мужчин тоже є базовий гардероб, і он базовый в принципі. и базовый макияж тоже, да, там на такие вещи, как на мероприятия очень важные, да. Может, конечно, мужчина не будет тебе наносить макияж на э, повседневно, да, и, и, наверное, это и не нужно, но вот на такие мероприятия это важно, чтобы все-таки выглядеть правильно, и информация будет даваться лучше, чтобы будет приятный, приятная картинка, и будет просто человек слушать информацию. Вот, да, и, и также за базовый гардероб, за базовый макияж, он как бы, знаете, вот ты подумаешь об этом, то есть ты это все поймешь, и ты можешь понимать, что это нужно, что это вообще такое базовый гардероб, что такое базовый макияж, и рассказать своему мужчине, рассказать своей подружке, да детям наконец рассказать все это возможно. На самом деле, да, если мы говорим о детях, да, вот о школьниках, когда я вспоминаю, как я, я во время экспериментировала с макияжем, экспериментировала с формой бровей, я думаю, что все девочки да, это проходили, когда ты в один прекрасный момент понимаешь, что у тебя брови растут больше, чем надо, берешь бритву, пинцет или еще какие-то страшные вещи, и получается, да, вот непонятно что, и, и... Учишься. и учишься, да, но некоторые учатся так, что до сих пор не могут, не могут, да, зарастить то, что За было когда-то. Да, то есть вот желательно, чтобы просто у людей вообще было понимание, что нужно и где это взять. И моя задача, чтобы, то есть вообще, откуда мы еще взяли эту идею, профессиональный макияж, это, конечно же, прекрасно, но если мы говорим о реалиях сегодня, да, то не каждая девушка может позволить себе профессиональный макияж на какой-то торжественный вечер. А, простите, кроме дня рождения, 8 марта, еще есть 364 дня в году, когда нужно хорошо выглядеть. И вот моя задача, собственно, этому и научить. На цьому маємо поставити крапочку Дякую. за браком часу. Дуже сподіваюся, що серед тих людей, які прийдуть 19 жовтня на ваш майстер-клас, Beauty Fashion Day Запоріжжя, все ж таки з'являться ті, хто вміють доносити отримувати інформацію, а потім доносити її до інших. Дякуємо ще раз за те, що завітали. Переходимо до чергової рубрики. Це дивна наука, про що розкажуть сьогодні. Дізнаємося за мить.